Ребятушки, всем привет еще раз. Значит, заехал очередной автомобиль Toyota RAV4. На нем сломался натяжитель ремня генератора. Вот Максим сейчас извлекает остатки. Будет произведена замена натяжителя и замена ремня. Автомобиль, к сожалению, дальше продолжать движение не может. Остается до получения запчастей. Завтра получим запчасти из ближайшего склада в Краснодаре и установим. Вот так.